Этот ветрячок около месяца где-то в работе. Это тестовые режимы. Сначала думал купить китайский ветряк. Там киловатт хватает на освещение, на насос, по крайней мере. Купил, да, поставил. Но опять поставить, это что же там, вышка, все так, так дальше и подобное. Своими руками всегда дешевле построить, чем купить. Вообще все началось с идеи. Идея, все прекрасно понимают, за проблем с, с энергетикой. Тут из того исходит, что нужен свет и отопление. Да, нужно отопление? Зимой. Зимой солнечные панели практически ничего не выдают дают. Решил построить ветрогенератор, ну, оно еще ветряная турбина, кто как называют. Первое интернет, полностью все закинул, я просынался, читал, ложился, читал. Пришлось искать книгу Фатеева Эту книгу еле, еле нашел одним словом. Ветряк состоит, ну, что там, первое, самое главное, это лопасти сделать под правильным все. Потом двигатель, потом рама, потом куда его установить, это тоже много важно. Неодивые магниты в интернете заказал, проволоку купили у наших перемотчиков на двигатель, все. Двигатель потом отнесли, профессионалам отдали, они нам намотали его, пропитали лаком. Поняли, какая нам надо обмотка туда для такого двигателя. Но это был первый маленький, мы сделали его. Ну, тем не менее, для света и для насоса уже проверено хватит. Нормальные лопастя стоят нормально тоже денег. Я их сам сделал. Видно, что они работают очень неплохо. Пенопластик, там такая труба есть. Вот она легкая. Чем меньше вес, тем больше будет крутиться. Самое дорогое это ветрогенератор и аккумуляторы, которые набираются энергия Инвертор там для квартиры хватит компьютерного, по сути. Хорошие аккумуляторы, литий, там, ионофосфат. Я выбрал, например, кислотные аккумуляторы, потому что у них гарантийный только срок службы 30 лет. Нашел 94 -го года, гарантийный срок службы их вышел. Ну, я их э, смог привести в порядок. Аккумуляторы стоят как накопители. Чем больше емкость аккумулятора, ампераж, тем больше они накопят. И потом их можно подключать и использовать через инвертор. В этом ветраке стоит еще система Eclipse защиты от буря защита это эклипс называется. Сильный ветер, он отворачивает лопасти от ветра, сбивает. Первый раз мы его поставили. Он начал давал оборот, ну, где-то с 200 оборотов давал. Начал зарядку давать только. Но ну, ну, у нас такие ветра, вот такие как сейчас, они редко, скажем так. А есть там 2 метра. И вот этот где-то он с 2 метров я сделал, чтобы он мне давал зарядку уже небольшую. Вроде бы нашел то, что мне надо. Меня это обрадовало очень. Преимущество ветроказу в независимости в какой-то в какой мере. Ну, такого не было, чтобы у нас в понедельник ветров не было. Так что, ну, 2-3 дня и что-то будет. Да Даже когда ветров нет, какой-то уже дует ветер, он все равно даст что-то в аккумуляторы. На жилой дом устанавливать нежелательно. От него есть вибрация, которая ну, передается на дом. Ее будет слышно. Он должен стоять в любом случае где-то рядом. А вообще в частных секторах он тем более маленького размера, можно устанавливать э, без проблем. Шум при большом ветре небольшой есть. Ну, какой небольшой? Ну, это меньше, чем шум от машины. Кому интересна эта тема, не проблема, я с удовольствием помогу единомышленникам. Тем более, как раз этим, этим живу, скажем так. В нашій громаді продовжує діяти програма по частковій компенсації по електрогенераторам, а також була в цьому році прийнята програма щодо часткової компенсації по альтернативним джерелам енергії. Що стосується альтернативних джерел енергії, то ця програма направлена на засоби, які самостійно генерують і виробляють електричну енергію. Сюди відносяться сонячні панелі з відповідними накопичувальними станціями, інверторами, також вітрогенератори та інше обладнання, яке підпадає під власну генерацію. Даною програмою можуть скористатися як суб'єкти господарювання, так і звичайні мешканці нашої громади. Вони пишуть заяву, додають туди. Документи основним документом є фіскальний чек, який підтверджує факт придбання відповідного обладнання та його встановлення. Внесені зміни до відповідної програми, доповнилася категорія громадян внутрішнього переміщення особи. Тому до пакету документів, які надаються стандартний, відповідна категорія додає довідку про те, що не є ВПО стосовно компенсації, то по альтернативним джерелам енергії відповідно порядку. Прописано 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень. Звертатися по суб'єктам господарювання роботу відділ підтримки підприємництва, а також управління економіки. Мешканці нашої громади звертаються з відповідною заявою до управління житлово-комунального господарства. Якщо ви Бажаєте стати учасником відповідної програми, то просимо вас приносити заяви. Програма діє до кінця року.